подустали. Едем на вторую избу, ребят. Будет поход. Такие дела утром. Утром 1 апреля. Была? Молодец. Айда. Лохвалы. Боится Буран. Ну все, дальний путь нас еще ожидает. Будем ехать. Ребят, первая небольшая остановка. Как я говорил, едем на вторую избу. Остановились. Я уже перешел речку. Здесь старая бураница. На мою избу один охотник ездил. Еще охота открыта была. Я спустился, он поднимался. И что я остановился? Я хочу показать, ребята, вон. Следы лося. Переход. Видно, как он в сторону запада. И нет, обманываю. Сейчас подожди, надо разобраться. Нет, наоборот, в сторону восхода. Смотрите, какие мощные шаги у него. Вон, где-то от одного 2 метра получается. А с этой лунки до следующей 4 метра. Ну, здесь пробежка, он пробежал, вон тут. Видно, как бежит. Или 1, или 2, я не знаю, сколько их тут. Но видно, что в ту сторону ушел. Нас хорошо тут держит собаки. Собаки, в принципе, кобылек-то вообще не устал. Даже усталости он не чувствует. Айда немножко подустала. Она подходит к бурану. Подходит. И, вот смотрите, вон переход здесь был. И уже намело. Это очень старые следы. Очень старые следы. Короче, Айда легла на санки, на вот этот, что я тащу. Ложится, я говорю, на место, она ложится. Но как начинает трогаться, все, она сразу выскакивает. Ой, блин, извиняюсь. Вот. Да, походу тут не один лось. Здесь, наверное, несколько штук их. Вон их сколько. Пару штук тут точно есть. 2 или 3. Вот так. А откуда они прискакали? Там вроде нигде нету перехода. Может, по речке они спустились и здесь подняли. А, вон они, вон следы, наверное. Думаю. Подожди. Да. Вон оттуда спустились. С другого берега. Угу. Об лапью, наверное, они ломанулись. Вот такие дела. Пока безветренно, как сказать, полный штиль, но днем будет ветрено и порывы. А, Айда, садись, поедем. Лакса, место. Давай, молодец. Вот так она ложится, смотрите, она ложится, то хочется ей посидеть, ну, лежать даже, чтобы, как сказать, ехать, а не бежать. Но вот как я начну двигаться, она выскакивает. Ну, сколько собаки? 4 года она получается уже. Чуть-чуть уже возраст. Уже по морде уже заметно, что немножко уже, ну, не молодая. Слушается, все команды она делает, но вот страх, я не знаю, вот, ну, знаешь, шумит. Но разок, если она проедет, 1 раз только надо ей проехать. И все. А кобыльку, у него силы-то у этого лошадина, как лошадь. А, туда, лохвалтача. Ох, непослушный кобыляк. И подписчики меня винтуют, что я вот, ну, не воспитал там. Ну, я не знаю, что тут говоришь. Как умею, что могу, то и делаю. Собака с характером. Коля. Выскакивает. Вот так. Ну, видно, что лес не пустой. Еще кто-то бегает.
всю зиму я не встречал здесь ни одного следа. 2 раза я поднимался. Подожди, здесь 1 раз и по другому месту. Да, 2 раза по этой тайге я бродил. Не было следов. А сейчас вот переход такой сделали. Охота закрылась. Снег тоже вот сейчас, конечно, тяжело им ходить. Не сидится им на месте. Ладно, вот тут все открыто. Ну, хорошо перешли, там все замерзло. Ладно, время много терять не буду. Сейчас я доеду до вырубки, там я, наверное, чай попью туда-сюда. Такой ударчик я получил бураном, когда я дорогу переходил. Не знаю, каток там погнулась, нет. Блин, так жестко стукнулся я. О, кобылек, ты скакал. А, Тулан, лок валдаче. Лок. Тулан, лок валы. Хитер, ох, хитер. Ой, хитер он, да? Этот-то. Ну, ладненько, ребят, поедем. Как-нибудь я еще несколько раз попытаюсь. Давай, Вон, смотрите. Куйли. Или куйли. Вот. Или, может, у меня ошейники все есть, в принципе. Если она сядет, и может Тулан тоже сядет. Ладно. Потихоньку буду приучать, может. О, сама уже сядет. Все, Куйли. Она устала, она чувствует, что надо лежать, сидеть, ехать, но не бежать. Вот такие дела. Едем 2-й раз уже пересекаю. Опять следы, а эти следы пошли на запад. Первые следы пошли на восток, а эти следы вообще совсем в другом направлении. Это другие лоси уже пробежали, тут видно. Да. И тоже несколько штук их. Не меньше 3. Ну да. Видели? Это да. Но для них... О, блядь. Подожди. Что-то я путаю, наверное. Или нет? Ну-ка уйди, айда. Видно, попута там что-то. Уйди. Так. Ну да, вроде. Все нормально. Туда и пошли. Не ошибаюсь. Да, вот копыта. Да, вот копыта. Явно видно, что вон туда пошли. Да, и снег потащили вон так вот. Копытами тащут на ту сторону. А, Тулан. Бродит, знаете, вот. Я думал, будет уставать, а он впереди шурует, там еле-еле видно. Все время впереди. Да, Тулан. Молодец. Начинает потихоньку открываться. Может, осенью уже какой-нибудь результат будет. Погода облает. По старой буранице хорошо ехать. Бездельники. У Айды, между прочим, кровь идет из лапы. По насту они бегут, и видно, поранила лапу. Да, все. Вон видно. Лок. Айда, лок, все. Давай, все. Давай, вот ты все. Куйли. Айда, хочет. Куйли. Вот только держал ее. Запросто она сядет. Чуть-чуть бы подержать ее. Начну двигаться, и она убегает. Так. Все, следы показал. Первые следы, это 2-е следы лосей. Оттуда-то есть. Со стороны нашей избы. Пришли куда-то, почитали. Тоже в лапью, наверное, куда-то. Все. Это все. Куйли. Ложится она. Куйли. Видели? Все.
Взял бы возле себя подержать, и то не получается. Но никак не получается. Вдвоем надо приучить как-то. Вдвоем легче, думаю. Кровь идет из лапы. Весь в крови уже лапана. Поранила, блин. Все, это, все. Ой. Айда что так отстала. Ну догнала все-таки. Мы уже по вырубке летим. Айда. И вторая лапа поранилась уже. Ща, пиздец нахуй. Что-то нежноватые у тебя лапки-то. Айда. Кровоточит, блин. О, это волчар-то нормально все. Главное. Волчары еще нормально, крепкие лапы, Уайду все, весь в крови. Блин, подумают, что за кровь у Олега на нетканке. Ладно, сейчас я, наверное, остановка перекур с чаепитием сделаю. Чай попью. Ой. Хлещет кровь. Блин. Как же тебя приучить нормально, чтоб сидела? Не могу понять. Ну уйдите. Вон запить. Вон. Куда? Вон чай не будете пить. Вон. Давай. Ну гуляйте. Ну-ка. Ну-ка, Маш. Маш, запись. Весь в крови. Отличаются собаки. У Тулана крепкие лапы. Но чуть-чуть там тоже задние лапы он кровоточит немножко, чуть-чуть. Но ничего, домой приедем вылечиться. Да, чуть-чуть поранил тоже задние лапы. Муна гуляет, мун. Когда не надо, вот подходит. И нетушка ще. Сейчас драка у них опять будет. Смотрите, кровище сколько. Да. Ранила лапки-то. Да. Айда. Хризухлам, рубероид, ну, много чего я загрузил туда. Полные сани груза. Сейчас чаек попьем. Дальше будем гнать. Солнце встает. Сейчас время 6 часов 10 минут. Рано выехали. Сухостой. Там свалилась. Вот тут такая полоса видно. Прошла и все отвалится. Вот этот сухостой тоже обречен. Тоже рано или поздно. И много сушин стоят. Елки там царапнешь, и он погибает. Короче, они быстро высыхают и погибают. А потом ветром все валится. Вот эти сухостой. Бери, пили, вези. Без проблем сейчас. Вот это все хлам уже. Это уже можно пилить. Как и в прошлом походе я говорил, что разрешается пилить
Ну вот, тоже он какое сухое дерево. Блин. Люблю я сухое и сухую елку. Самые хорошие дрова. Вот тулан полетел. А там уже сосняк, вон сосновый лес такой. Здесь елка с березами вон. А дорогу вот перейдешь, вот этот вырубку, вон там уже сосняк. Вот начинается стена, сосновый лес. И ну здесь где-то 4 километра, наверное, сплошной сосновый лес. С правой стороны десятками километров сосновый лес. Там тайга такая сосновая. Да, десятки, 20 километров и больше. Все, сосна. А в этой стороне вот уже такой смешанный лес. Бывают такие куски сосновый лес, а в основном елка и береза там. Вот такой рельеф такой вот. Буквально вот граница. Вот если присмотреться, вот граница тут. Сосна. И эту границу, а там уже, вон видите, там уже елка с березами. Вот такие делишки. Спешить не буду. Сейчас дни длинные. Сегодня мы доедем до избушки. И еще у нас в планах будет рыбалка. Я буду еще сегодня рыбачить. Охота закрыта. Ружье, карабин, ничего я не взял. Для безопасности, для собак, если что, дадут знак. Вон тулан опять куда-то ушел. Не сидится ему. Небо и земля, Сайда, и разница большая. Да. Сейчас я ошейник, наверное, надену. Здесь потому что прямая дорога. Ошейник надену, я ее как-то привяжу. Попытаюсь, чтобы она как-то сидела, или я не знаю. Но у нее лапы, конечно, уже поранила конкретно. Блин. Вон кровище какое. Но жалеть, подписчики, жалеть не надо. Это они все вылечатся. Это ерунда, можно сказать. Это как бы царапина. Ты руку поцарапал, там кровь идет и все. Но бывает там, когда они вон, лап вон как бы чуть-чуть в корочку задевают. А если вот они проваливаются вот столько, и лапа провалится, и они как бы где-то вот сантиметров 10 выше лапы, вот когда ты там рвется, там, это уже жестко, это беда, считаю. Это терпимо, но все равно кровь идет неприятно. Сейчас буду я что-то решать, думать. Вот. А тулан все, из вида пропал. Тулан молодец, он ходит. Сейчас еще в рюкзаке у меня очки надену, потому что может быть даже встречу я где-то косачей или глухаря я увижу, чтобы заснять и показать. Всякое может быть. Сейчас весна, может быть к таковым местам еще подтянутся боровая дичь. Будем надеяться, что хоть кто-то будет в наших лесах. А сейчас пока вот сколько километров я проехал, в данный момент здесь я от речки никого не видел. Вот. Ну все, допиваю чай и дальше поедем. Ребят, много болтаю, как всегда, но у меня в ушах от этого бурана шума, у меня все звенит в ушах. Но знаете, вот сейчас я выключил камеру, так немножко постоял в тишине. И там, вот там, если взять, то это строго идет на север, северо-восток направлении. Там очень большое болото. Косачи, слышны косачи такой вот. Или один, ну, курлычет, но немного. Сейчас я вот умолкну и дам послушать природу. Ну, особо таких птиц не слышно, но вот, может быть, услышите, может быть, эти косачей.
И даже Айда услышала. Кыркнул так. Вон туман летит. Ну, бродяга он, блин. Вот это волчара. Молодец, собака. Вроде все по плану. Главное, что в лесу. О. Один косач, наверное, видно, там балуется. Он тулан летит. Молодец, тулан. Кытчана ветлен, кытчана кагасетлен. Все. Мы все в сборе, сейчас попью чаек и поедем. Блин, я наслаждаюсь. Надо ехать. Мне хочется вот просто сидеть, слушать эту природу. Птицы поют. Все здорово сейчас. Начинается. Вот всегда так. Это начало. Это начало. Прошлая драка из-за палатки была. Не подпускала к палатке, а сейчас вот к нартам не подпускает. Не удивлюсь, если буду драться. Блин, да. Вон там, на один. Может, на вырубке. Дорога, в принципе, туда тоже едет. Мы, если туда переедем, также доедем до избы. По нас-то, если можно, тоже съездить. Поснимать, хочется поснимать. 1, 2, сколько штук их. Ну, думаю, 1. Ладно, надо ехать. Что-то кого-то туланда облаял пару раз, лайкнул. И обратно вернулся. Я, короче, застрял, ребят. Не знаю, почему не заводится. Вроде искра есть, думал, уже искры нету. Думал, искры нету. Искру проверил. Искра есть. Запчастей, магнито, там, коммутатор. Ничего с собой нету. Вот так на ровном месте. Не знаю почему. Буран не заводится. Это есть нехорошо. Перегрева-то нету пока еще. Проехали-то. Да и с остановками. Наверное, птиц, может, облаял там. Из меня механика тоже. Мало что понимаю. Фу, блин. Так, ну-ка давай. Не хочет вообще. Понял я, что надо. Такого еще не было. Не забила еще.
Уже залило все. Давненько такого не было, я не знаю почему. Сразу не завелся. Потом залило, перелило там. Вообще работает.